святая кундалини, поднимись. Ты чистота, что сотворила жизнь. Ты тишина, ты дуновенье ветра. Ты есть причина, ты источник света. Ты тишина, ты дуновенье ветра. Ты есть причина, ты источник света. Святая кундалини, поднимись. Ты чистота, что сотворила жизнь. Святым молитва для поэта мира. Природа, храм твой, ты царица мира. Святым молитва для поэта лира. Природа, храм твой, ты царица мира. Святая кундалини, подними. Чистота, что сотворила жизнь, что отличит невежественная. Ты создала невинность мироздания, что отличит невежественная. Ты создала невинность мироздания, святая кундалини, подними, подними. Ты чистота, что сотворила жизнь, молчание и свой совершая путь. Ты лодка, что не даст нам утонуть. Молчание и свой совершая путь. Ты лодка, что не даст нам утонуть. Сегодняшний ты грозный судья.
So we have to now understand what are our maryadas, how we have to live within our maryadas. And I'm sure if you really work out your Sri Ganesha, for that the best is to meditate. Put yourself on some nice turf, grass, sit on that, put your left hand with the light and right hand on the mudra and say Atharvashish. If you can remember it by heart, it's a very good thing, otherwise you can keep the book and read it or say Ganesha's mantra to begin with. It's going to help you very much. It's going to help you, your eyes, it's going to your whole thing is going to be very nice. ॐ नमस्ते गणपतये त्वमेव प्रत्यक्षं तत्त्वमसि त्वमेव केवलं कर्तासि त्वमेव केवलं धातासि त्वमेव केवलं हर्तासि त्वमेव सर्वं खण्डितं ब्रह्मासि त्वं साक्षादात्मा किल नित्यं ऋतं वच्मि सत्यं वच्मि अहत्वं माम् अववक्तारम् अवश्रोतारम् अवधातारम् अवधातारम् अवानुजानमशिष्यम् अवपश्चात् अवपुरस्तात् अवोत्तरात् अवदक्षिणातात् अवचोद्वातात् अवाधरातात् सर्वतो मां पाहि पाहि समन्तात् त्वं मान्मय त्वं चिन्मय त्वं आनन्दमय त्वं ब्रह्मय त्वं सच्चिदानन्दा द्वितीयोऽसि त्वं प्रत्यक्षं ब्रह्मासि त्वं ज्ञानमयो विज्ञानमयोऽसि सर्वं जगदिदं त्वत्तो जायते सर्वं जगदिदं त्वत्तस्तिष्ठति सर्वं जगदिदं त्वयि लयमेष्यति सर्वं जगदिदं त्वयि प्रत्येति त्वं भूमिरापो नलो निलो नमः त्वं चत्वारि वाक्पदानि त्वं गुणत्रयातीतः त्वं देहत्रयातीतः त्वं कालत्रयातीतः त्वं वस्त्रस्थितोऽसि नित्यं त्वं शक्तित्रयात्मकः त्वां योगिनो ध्यायन्ति नित्यं त्वं ब्रह्मा त्वं विष्णु त्वं रुद्र त्वं इन्द्र त्वं अग्नि त्वं वायु त्वं सूर्य त्वं चन्द्रमा त्वं ब्रह्म भूभूर्वस्वरोम् कर्णादीन् पूर्वमुच्चार्य कर्णादीन् तदन्तरम् अनुस्वार परतरः अर्धेन्दुलसितं कारिणविद्धम् एतत्तमनुस्वरूपं रकारो पूर्वरूपम् अकारो मध्यं रूपम् अनुस्वारशान्तरूपं बिन्दुरुत्तरूपं नादसन्नानं सौहितासन्धि सैषा गणेशविद्या गणकविषि मित्रे गायत्री छन्दः ॐ नेताय नमः ॐ गणपतये नमः एकदन्ताय विद्महे वक्रतुण्डाय धीमहि तन्नो दन्ती प्रचोदयात् एकदन्तं चतुरहस्तं पाशमङ्कुशधारणम् रथं च वरदं हस्तैरधीराणं मूषकध्वजं रक्तं लम्बोदरं शूर्पकर्णकं रक्तवासुकं रक्तगन्धानुलिप्ताङ्गं
Ratta Pushpai Supujitam Bhaktanum Kampilam Devam Jagat Karanam Achyutam Ave Bhutam Vishtayadav Seha Purushat Param Evam Jayati Yonityam Sai Yogi Yoginam Varaha Namo Vratapataye Namo Ganapataye Namo Prathampataye Namastetu Lambodaraya Ekadantaya Vignanashine Shiva Sutaya Shri Varada Murtaye Namo Namaha Saksha Shri Ganesha Swagaji Shri Nirmala Devi Namo Namaha. Добрый вечер всем, Джейши Матаджи. Давайте немного поработаем, сбалансируемся, откроем ладони, послушаем свои вибрации. Разнесем ом. Поднимем кундалини, сделаем бандан. Ом. Левая рука открыта, правую положим на сердце. Каждый утверждаем: Мать, я дух, я духовное существо. Руку переносим на левую наби, утверждаем: я сам себе учитель, сам себе хозяин, сам себе гуру. Правую руку направим к земле, внимание на левый канал. Мать, пожалуйста, раствори все нечистые желания. Пусть будет одно чистое желание стать духом. Несколько раз произнесем звук «са». Мантра Шри Махакали Бхайрава. Усилим канал звуком А. Откроем правую ладонь, левую направим в эфир.
Просим, мать, пожалуйста, отрегулируй работу правого канала. Раствори наше эго. Мы ничего не делаем сами, все делаешь ты. Несколько раз произнесем хам. Мантра Шри Маха Сарасвати Хануман. Звук У. Обе ладони открыли. Произнесем Ом. Руки направим к земле. Попросим Мать-Землю сбалансировать нас. Почистить первый центр, настроить наши вибрации в унисон со своими. Мантра Шри Ади Бхуми Деви. Откроем ладони. Внимание на Муладхара чакру. Пройдем вниманием по всем аспектам Муладхара чакры. Почувствуем основание ладони, пятки, тазобедренные суставы, плечевые суставы, кончик носа, затылок. Внимание высоко. Мать, пожалуйста, прояви в нас принцип Шри Ганеши. Установи чистоту, невинность, мудрость, проницательность. Мантра Шри Ганеша. Внимание на правую Муладхару. Шри Картикея. Ом. Внимание в крестцовую косточку. Пройдем вниманием вверх по позвоночнику. Мантра Шри Гаури Мата Кундалини. Ом.
Левую ладонь направим на печень. Просим, мать, пожалуйста, приди в нашу печень. Просвети наше внимание. Пусть внимание будет только на духе. Шри Нирмала Читта. Левую ладонь на правое сердце. Мать, пожалуйста, приди в правую анахата-чакру. Установи в нас истинную ответственность за все дела и поступки. Мантра Шри Ситарама. Левую ладонь откроем, правую на левое сердце. Мать, пожалуйста, приди в сердце. Расширь наши сердца так, чтобы они могли вместить весь мир, всю Вселенную. Наполни наши сердца божественной любовью. Пусть эта любовь льется через нас на всех окружающих. Мантра Шри Шива Парвати. Правую ладонь на центральное сердце. Мать, пожалуйста, приди в центральную анахата-чакру. Сделай нас свободными от всех и от всего. Дай божественную радость, уверенность, защиту. Шри Дургамата Джагадамба. Откроем ладони. Ом. Правую руку на левую вишудхи. Утверждаем, мать, я не виновен, я ни в чем не виновен. Я дух, дух ни в чем не виновен. Мантра Шри Вишну Майя.
правую руку на центральную Вишудхи. Мать, пожалуйста, установи в нас дипломатичность, тактичность, коллективность. Сделай нас частичкой целого. Мантра Шри Радха Кришна. Правую руку на лоб. Утверждаем: мать, я прощаю. Всем все прощаю и себя прощаю. Я прощаю. Прочтем молитву, Отче наш. Мантра Шри Мария Иисус. Руку переносим на затылок. Просим: мать, пожалуйста, прости нам все вольные и невольные ошибки. И прости ошибки всех, кто хочет причинить вред, причинял вред, кто причиняет вред. Прости нас и прости всех. Шри Маха Ганеша. Откроем ладони. Внимание на безымянные пальчики, агью чакру. Мать, пожалуйста, прояви в нас божественную любовь и сострадание. Ом. Внимание в центре ладони, родничок, выше. Шри Кальки, Шри Матаджи. Внимание на центральный канал. Мантра Шри Махалакшми Шри Ганеша. Ом. Джейси Матадж, посмотрим лекцию. It's a difficult subject. Это трудный предмет. Talk about Adishakti. Говорить об Адишакти. Because it's not потому что easy to understand, нелегко понять, что Адишакти является силой Садашивы. Садашива the God Almighty. Это Бог Всемогущий. She is his breath, она есть его дыхание, как ее называют некоторые люди. Другие же говорят, что она его желание. А третьи говорят, что она есть полная сила Садашивы. И Садашива не может сделать ничего без ее сил.
Этот предмет описывался многими людьми в различных книгах, различными способами. Но фактически нам не нужно углубляться в детали создания Адишакти. Для этого потребуется по меньшей мере 7 лекций. Но мы подойдем к моменту, когда Адишакти стала работать на этой Матери-Земле. Первое, что мы должны знать, это то, что она создала кундалини в самой Матери-Земле. И она создала Шри Ганешу из Матери Земли. Это очень интересно. Поэтому эта Мать-Земля становится очень важной для нас. Если мы не знаем, как уважать Мать-Землю, мы не знаем, как уважать самих себя. Без сомнения, кундалини является выражением Адишакти внутри вас. То есть она является отражением Адишакти внутри вас. Но ее отражение в Матери-Земле также выражается, как вы все знаете, в различных местах, в различных странах, в различных городах. Как проявление чакр и созданий Адишакти. Было очень важно создать вначале очень святую Мать-Землю, чтобы люди родились на ней. Поэтому это отражение Адишакти в качестве кундалини прежде всего было на этой Матери-Земле. Кундалини, мы должны сказать, является лишь малой частью Адишакти. Или мы можем сказать, что она является желанием, чистым желанием Адишакти. Так что Адишакти является желанием, полным желанием Садашивы. Ади-кундалини является желанием, полным желанием Адишакти. Оно вначале было выражено в этой Матери-Земле, внутри этой Матери-Земли. Внутри этой Матери-Земли кундалини поднялась таким образом, что она охладила внутреннюю часть Матери-Земли настолько, насколько она могла это сделать. А затем она проявилась на поверхности Земли в виде различных чакр. Поэтому имеется колоссальное подобие между Виратой, Матерью-Землей и людьми. Если все они были отражением Ади-кундалини, то должна быть большая связь между ними. Люди не понимали, сколь они связаны с этой Матерью-Землей. Эта кундалини проходила через различные центры, создавая различные центры в Матери-Земле, и в конце концов она вышла из нее через Кайлашу. Я не знаю, сколь многие из вас были на Кайлаше, но вы увидите, что из Кайлаши исходят колоссальные вибрации. Но тем, как мы оскорбляем нашу Мать-Землю, что мы делаем? Мы оскорбляем Адишакти.
Имеется столь много способов, коими мы должны проявлять уважение к Матери Земле. У индийцев существовал обычай. Первым делом после подъема с постели, ступив ногами на Мать-Землю, вы должны сказать: «О, Мать-Земля, пожалуйста, прости меня за то, что я ступаю по тебе своими ногами». Все движения Матери Земли управляются этой внутренней кундалини, которая есть отражение Адишакти. Притяжение, которое у нее есть, также является проявлением кундалини Матери Земли. Почему же мы страдаем на этой прекрасной планете? Потому что мы не уважаем того, что мы должны уважать больше всего. Что означает, что нужно уважать Мать-Землю? Это означает, что все, что создано на этой земле, передвижением этой земли, морем, всеми элементами, должно уважаться. Сегодняшняя проблема — загрязнение и всевозможные другие вещи, о которых говорят люди. Причина же этого кроется в том, что люди никогда не понимали важности всех этих пяти элементов, которые поддерживают нашу жизнь. Для оказания уважения к Матери Земле люди проводят пуджу-бхуми. Многие люди при постройке дома проводят пуджу-бхуми, что означает, что они будут уважать Мать Землю, потому что если она не уважается, это, возможно, приведет к землетрясению. Это означает, что эта Мать Земля понимает, знает и действует. Она действует таким образом, что люди не понимают, почему такие вещи происходят. Можно сказать, что в месте под названием Латур был 14-й день Ганеши, и его статуя должна была погружаться в море или же в реку. Так что все жители вышли на улицы, распевая песни и танцуя. Вернувшись же оттуда, они стали пьянствовать. А пьянство вовсе не нравится Матери Земле. Если вы пьяны и идете по дороге, вы упадете. Это их пьянство, привело к большому землетрясению. И все те, кто плясали и пьянствовали, были поглощены Матерью Землей в этом землетрясении. Только лишь наш центр, который был там, который был окружен большой трещиной в земле, нисколько не пострадал. И ни один единственный сахаджа-йог не был уничтожен этим землетрясением. Мы можем понять, будучи сахаджа-йогами, как Мать-Земля действовала, чтобы спасти тех людей, которые были сахаджа-йогами. Поэтому понимание Матери Земли, святых людей, очень велико. Она знает, кто является святым. Она знает стопы святых. Вот почему вы знаете, что было создано столь много вещей, подобных тем, что творил Моисей. Он пошел в море, и Мать-Земля поднялась, чтобы по ней смогли пройти. Если бы все евреи собрались бы и пошли бы, она не поднялась бы. Но это был Моисей. И ради его святости сама Мать-Земля поднялась и помогла. Подобным образом, когда Рама строил большой мост,
между Ланкой и Индией. Мать-Земля поднялась и стала мостом. Поэтому мы не должны пытаться проклинать Мать-Землю за какие бы то ни было несчастья, происходящие на этой земле. Если люди святые, они всегда будут защищены этой Матерью-Землей. Она всегда будет стараться дать им то, чего бы они ни хотели. До малейших деталей. Предположим, здесь в нашей кабеле розы такого большого размера, вы не найдете таких больших роз во всем мире. Но у нас здесь есть они, такие большие. В Пакистане у нас были такие большие цветы подсолнечника, что ни один человек не мог поднять. Почему все это происходит в определенных местах? Это Мать-Земля, которая знает, кто живет здесь, кто ступает здесь по ее, можно сказать, спине или же почве. Потому что Мать-Земля понимает вибрации. Мы говорим, что определенные места являются очень святыми. Как было открыто то, что эти места святы благодаря магнитным силам? Эти магнитные силы, я была удивлена, пересекали друг друга в Англии вместе под названием Окстед, где мы жили. Они пересекались там издавна, но мы жили там позднее. Так что Мать-Земля также организует и подготавливает вещи для святых людей. Очень интересно посмотреть, как Мать-Земля должным образом направляет вас. Я хочу сказать, что не знаю, сколь много примеров я могу привести вам, но мы не понимаем, сколь ценным является понимание этой Матери-Земли, ее любовь и защита всех святых. Подобным образом мы должны понимать, как во всей атмосфере дождь приходит в должное время, солнце, луна, все остальное действует таким прекрасным образом, потому что они знают, что это святой. Они знают, что это святые люди сидят здесь. Они знают, что это чистые люди, что они являются сутью жизни. И о них нужно заботиться, за ними нужно ухаживать, о них нужно беспокоиться. Они не беспокоятся о бесполезных людях. Например, в хаджи участвовало столько людей, и столь многие были убиты. Некоторые пошли в Амарнат и были убиты, потому что они не святые, а просто ритуалисты, направляющиеся на ритуал, который в благоразумии Матери Земли не представлял никакой пользы для них. Но никто не извлекает уроков из этого. Никто не извлекает уроков, когда столь много людей направлялось, скажем, в Амарнат, и позднее были убиты. Пакистанцы говорили, посмотрите, они не должны были идти в этот Амарнат. Это ложное место, почему они пошли туда? И этот их поход туда доказал, что это не святое место. Но когда был хадж, им нечего было сказать, они не знали, как объяснить, что в этом хаджи погибло так много людей. Причина состоит в следующем. Эти люди все время принимали участие в хаджах. Однажды было паническое бегство, в результате которого погибло 32 тысячи людей. Не получили телесные повреждения, либо были убиты. В чем же дело? Что подсказывает Мать-Земля? Что, направляясь в эти места, святые места, они действительно святые, в этом нет сомнения, направляясь в эти места, вы не совершаете никакого духовного восхождения,
вы не достигаете ничего, направляясь в эти места, которые на самом деле святые. Это не может подвергаться сомнению. Они святые места. Вы, должно быть, знаете, что я была рождена в Чинваре. А Мекка и Чинвара находятся под одним и тем же знаком Раху. Как это? Что можно сказать о Мекке? Мекка – это Маккешвар Шив, это Шива. Почему Мохаммед Сахиб призывал людей поклоняться камням? Он не верил в камни. Он был против всевозможного идолопоклонства. Тогда почему он говорил, что этому черному камню, который находится там, следует поклоняться, и люди должны идти к нему? В чем состояла причина? В том, что он мог чувствовать его вибрацию. Он мог чувствовать, что это своем пути. Поэтому он говорил это. Так что все мусульмане, как сумасшедшие, направляются к нему. Но побывав там, никто не улучшается. Я не видела ни одного человека, который стал бы лучше, посетив Мекку. Это только лишь определенный ритуал. Они думают, что посетив ее, если им предстоит умереть завтра, то они скажут Богу: «Посмотри-ка, у нас есть удостоверение, мы были в Мекке». Как наш папа римский одно время раздавал удостоверение для предъявления их на небесах, что вы являетесь настоящим христианином. Так появились все эти искусственные вещи. Но за вами стоит реальность. Разница в том, что реальность предназначена для настоящих людей, а не для ложных. Но этот ритуализм вырос чрезмерно. Как в Индии у нас есть много своих созданных, опять-таки скажу, самой кундалини, которым действительно поклоняются. Посетила большую часть из них, и я была удивлена, что большинство пуджариев страдало из-за какого-то рода серьезных болезней, как один из них был парализованным человеком. Он говорил: «Мы служим здесь этому Богу, и вы сказали, что это своем путь, тогда почему же, мать, мы страдаем от этой болезни?» Я ответила: «Потому что вы просто зарабатываете деньги. Вы не можете зарабатывать деньги на Боге. Если вы не хотите служить Богу, не оставайтесь здесь. Но если вы хотите служить Богу, тогда вы можете оставаться здесь. Но не зарабатывайте деньги на этом». Я видела, что паралич является очень распространенным среди людей, которые делают деньги на этом. Это очень глубокое понимание, которое есть у всех этих элементов Матери Земли в отношении всего. Джейши Матаджи, давайте правую руку положим на сердце и скажем: «Мать, пусть наша чистая любовь действует на всех людей планеты Земля. Мать, пусть наша чистая любовь действует на всех людей планеты Земля. Мать, пусть наша чистая любовь действует на всех людей планеты Земля». Джейши Матаджи. Сделаем бандан. Любовь, справедливость, благоразумие, безопасность, сострадание, мир во всем мире. Джейси Матаджи. Джейши Матаджи, ладони сведем вместе, ом. Джейши Матаджи, сейчас помедитируем. Thank you.
Now this Ganesha has appeared in Australia as Uluru. It's a very big mountain which looks like Sri Ganesh. It has a very big also a trunk going down. The vibrations itself will prove that it is Sri Ganesh from the Mother Earth. He has appeared in many places, Sri Ganesh, not only there. But there I felt is the really the source of vibrations. That's what is, and in Australia, I thank him that because of him only Sahaja Yoga has worked so well and so easily. And government also has never troubled us, or there has been no problem with them. I don't know what is helping them, but perhaps it is the Sri Ganesha as Uluru, which is protecting Sahaja Yoga there and is growing so well. In the same way, everywhere, wherever you may be, Sri Ganesha should be worshipped and you'll be helped out and out. Miraculously, you'll be helped miraculously. But first do something about our chastity, which is Sri Ganesh. May God bless you. It's raining on the road.
Oh.